Здравствуйте! И снова мы на рыбалке, на зимней рыбалке по первому льду. Сегодня мы рыбачим на таком водоеме под селом Ровное. Лед только установился, буквально неделю только начал образовываться лед. Но на сегодняшний момент он уже настолько твердый, что может выдержать не только одного человека. А компания, это уже было проверено на этом водоеме. Значит, сегодня мы будем рыбачить хищника. Будем рыбачить на такую примитивную вроде бы снасть, как жерлица. И на эту снасть мы ожидаем поймать либо судака, либо щуку. Конечно, судак предпочтительный, потому что эту рыбу просто очень люблю рыбачить и уважаю на сковородке. Поэтому хотелось бы поймать судака. Но в этом водоеме водится и щука. Щука тоже кормится теми же живцами, что и судак. Поэтому намечаем рыбалку на судака но если будет щука, мы ее тоже попытаемся выводить зимняя рыбалка всегда начинается с бурения лунок используем насадочку обычно Рыбалка на жерлице начинается с того, что... Э, Обычно рыбалка на жерлице ⁇ это тоже коллективная рыбалка. Здесь 2-3 человека участвуют э, в этом э, действии. Значит, распределяется задача таким образом. Один сверлит лунки, отбрасывает э, шугу, которая э, может остаться от э, сверления льда, освобождает лунку от льда для того, чтобы он был свободно и следующий человек просто устанавливает подготовленные лунки, устанавливает жерлицы. Ну, я сейчас сверлю, наши товарищи ставят жерлицы, мне надо насверлить как можно больше лунок сегодня. выбрать снег, освободить лунку от льда, для того, чтобы она нам в дальнейшем в рыбалке лед не создавал помехи. делаем снова 4 оборота на себя, набираем леску для того, чтобы живец оказался выше. Устанавливаем леску и ставим наш стопорок. Жирица готова к ужению. учитывая то, что хищник берет, ну, особенно судак, берет живца со дна, поэтому нам необходимо установить жерлю за таким образом, чтобы основная леска с грузом была в отвес до дна. Мы должны сейчас опустить на самое дно определить сколько здесь глубина все касание, касание грузика указывает ну, указывает то, что как раз вся глубина выбрана. Но у нас есть еще на конце грузика поводок 40 сантиметров, который будет позволять живцу плавать вверх, вниз, к дну, подниматься вверх и так далее. Значит, для того, чтобы живец не запутался в остатках травы, которая укрывает дно, и не спрятался в ил от хищника, значит, мы должны грузик приподнять над уровнем дна, так, чтобы поводочек с живцом оказался где-то на, на, на расстоянии сантиметров 5 от самого дна. То есть это не даст возможность живцу прятаться от хищника, и он будет кружить на одном месте зафиксированный нашим грузом, никуда не отойдет, в дно не, спи, не будет прятаться и будет держаться у дна, привлекая своим движением судака. Для щеки все попроще, почему? потому что щука берет как со дна, так и в срединной воде. Ну, хочется ловить судака. Мы настроены на эту рыбу. Ну, а если попадется щука, ну, тоже приятно. Будем говорить спасибо, спасибо этому водоему. Итак, наш грузик на дне. Значит, мы должны теперь выбрать лески выбрать лески на 4 оборота катушечки это позволит как раз забрать те 40 сантиметров поводочка который у нас идет после груза и поднять живца чуть выше грунта делаем 4 оборота раз, два, три четыре, и фиксируем фиксируем фиксатор После этого мы выбираем нашу леску снова на поверхность. Оснащаем ее живцом. Оснащаем живцом. Цепляем мы его. Здесь под плавничками находится жировое место. У рыбки мышцы мы не повреждаем, продавливаем за поплавочком. Рыбка сохраняет свою активность и запускаем нашего живца в лунку, ожидая поклевки. Живца хранить лучше вот в таких вот термоведрах. Зачем? Для того, чтобы рыба оставалась живой и не замерзла. Все-таки на улице минусовая температура, поэтому используются рыбаки вот такие термоведра. Как они устроены? Непосредственно сетка, в которой находится пойманная рыба, и вода в другом ведре. Значит, что создает эффект такой, не дает возможность воде превратиться в лед? Вода остается температурой выше нуля, что позволяет рыбе долго сохранять свои жизненные функции. Значит, мы не берем все ведро, отбираем маленькое ведерочко пару э, джубцов. В данном случае это карасики, у которых на спинке расположен колючий, колючий плавничок. Вот он первый. Первый плавник здесь вот он. Я его отворачиваю, видно колючий плавничочек. Укол о крючок. Рыба, хищник, который берет на карасика, воспринимает как укол о сам естественный плавничок. И зачастую не выплевывает наживку вместе с крючком и попадается на удочку. Сейчас мы поменяем Значит, на одной из нашей уже давно э стоит насадка, но поклевки не было, поэтому надо поменять, посмотреть, жив ли живец или он просто болтается. Хотя на мертвую рыбку хищник тоже клюет. Но лучше, когда живец будет проявлять жизненные свои функции, плавать и этим самым привлекать ленивого хищника. Если у нас наживка на жерлице не срабатывает, значит здесь либо рыбы нет, либо эта наживка не привлекает хищника в данном месте, поэтому жерлицу необходимо периодически переставлять с места на место для того, чтобы найти стайку судака или же щуку, которая заинтересуется нашей наживкой, ну и отловить ее. Поэтому, если жерлица долгое время не срабатывала, мы должны ее подойти, просто выбросить этой лунки и переставить уже подготовленную высверленную лунку для того чтобы искать как видите живец который провел под водой ну я так прикидываю часов часа два значит он остался живой Значит, если мы на этого живца сегодня ничего не поймаем, значит э мы его снова посадим в наш малявочник, в наше термоведро, в котором он будет транспортирован домой до следующего, до следующего использования. Снимаем очередную жерлицу для того, чтобы передвинуть, перейти на другое место. Ну посмотри, Панилище. о, смотри, что живцоны сделали. Конечно, на такую рыбу, на такого живца, разве будет клевать хищник? Нет, Он да. уже да, его раки это попортили. Рак да, это говорит о том, что э, насадка, я насадка была э, опущена слишком низко к дну. Да. И рак сумел добраться чтобы же этот уже бывший же вес не пропал, значит, мы его снова бросим сюда в лунку. Раз здесь раки э, живут, они его доберут, э, сидят. Но ну, во всяком случае, уже рыба просто так не пропадет. Остановилась. Сейчас перекладывать рыбку будет. Тут главное не спешить не спешить подвести вот я ее вижу Первая ага. да. Был, да. эм, были попытки схватить живца, но видимо, либо крючки, либо. Какая-то другая причина отпугнула, да, и э, от, отброд... сюда телещука выбросила изо рта. Может быть, это просто э, окошки атаковали. Но, ну, во всяком случае, э, место, если э, не дало результата в течение пару часов, необходимо менять. Будем переезжать на другое место, перебуриваться и снова забрасывать. Снова ждать свою рыбацкую удачу. Когда леска вымотана полностью, это говорит о том, что рыба, которая клюнула, где-то пошла по кругу. И пузыристость воды, сопротивление воды, просто показывает, вытягивает леску упоесть, да. Поэтому, когда леска вся отмотана, подсекать леска не стоит. Необходимо просто выбрать леску. И когда вы уже почувствовали, что есть что-то на, на конце, уже можно не спешить, потому что если рыба зацепилась, ее можно вывести. Ну, конечно, если она не отойдет, вот он, судачок. Посмотрите, какой зубастик. нашей второй значит у нас уже две есть и снова будем заряжать на 16 Теперь все, что рыба выбыла, необходимо снова э, намотать на катушечку лескоприемник, снова наживить живца и установить на место в лунку. Место хорошее, видимо, попали где-то на кромочку, потому что здесь взяли судака. Удивительно, щука тоже пришла, хотя рыбы охотятся, как обычно, в разных местах, ближе к камышу и в толще воды это щука, ближе к дну это судак. хочу показать вам жерлицу, на которой у нас сегодня произошла уже удачная поклевка второй раз. Значит, жерлица простая, приобретенная в магазине, то есть она уже изготовлена полностью в комплекте. Что собой представляет жерлица? Это, значит, основа, на которой крепится катушка. Катушка самая обычная, на которой наматывается леска. Если мы рыбачим на водоеме, где глубины ну, достигает там, к примеру, 6 метров, то лески достаточно где-то в два раза больше. Но ну, для того, чтобы можно было э, рыба, которая клюет, захватывает живца и оттягивает леску в сторону, уходя к себе э, в свое, как щука, в свое место засады, или сюда который подхватывает и тоже уходит от места, где он захватил наживку. Значит, леска должна потихонечку сходить с э, леска-приемника. Э, отпускается для того, чтобы рыба могла спокойно отойти на выбранное место и переложить в пасти наживку и потом уже заглотить ее. После этого только можно производить подсечку. Леска оснащена грузиком, в нашем случае это грузик 5 грамм, который закрепляется на основной леске. Он скользящий, как видите. Здесь стопорочек, у нас перед прикреплением к поводочку и поводочек с обычным двойничком. Значит, на двойник мы подцепляем живца. Если живец у вас окунь, то подцеплять можно спокойно за спиной плавник. Почему? Потому что и карася, кстати, тоже можно цеплять за спиной плавник, потому что у карася первый шип в спинном плавнике, он острый, колючий. Такие же колючие шипы на плавниках у окуня. И когда а, хищник а, захватывает эту рыбу, он знает о том, что в этой рыбе есть а, колючие а, проблемные места, которые он пытается обойти, ну, не, чтобы не повредить себе пищевод и желудок. А, перекладывает рыбку а, головой а, в вперед себе, чтобы ее съесть себе в пасти, и потом только заглатывать для того, чтобы рыбка зашла спокойно, не не повреждая никаких внутренних органов хищника. Когда хищник захватывает окуня или карасика, он, зная о том, что у этих рыб имеются острые шипы, не реагирует на уколы крючков не выплевывают рыбку. Плотва, пескарик и другие рыбки, которые используются тоже в качестве приманки живца, не имеют таких колючих отростков, шипов на плавниках. И если в данном случае хищник будет брать плотву и наткнется на крючок, ну, зачастую выплевывают эту наживку во избежание того, чтобы самому не оказаться на крючке. Окунь и карасик еще раз отмечаю, наверное, самый лучший живец для того, чтобы удить хищника. Колючие плавники этих рыб, они вводят в заблуждение самого хищника, и хищник, не обращает внимания на уколы и попадается на нашу наживку. Обычно бывает такая ситуация, что хищник, заглатывая наживку, может ее сбивать, может разорвать, покусать. Ну, в нашей ситуации вот две поклевки было, и два живца мы уже потеряли. Ну, как правило, на одного живца, 2 ну, два, два, три раза. но ну, это очень редко ловится рыба. Поэтому постоянно необходимо живцов менять. И одновременно, пока стоят жерлицы по всему и ждут очередной поклевки, значит, мы должны сейчас установить э, нашу жерлицу с живцом в лунке и отправиться удить живцов. Потому что живцы лучше использовать с местного водоема, так как это является привычной пищей для хищников, которые живут в данном пруду. Таким образом зимой можно ловить мирную рыбу. способов есть много, вот например, вот удочка с подвесным крючком. как я вышел на расстояние, чтобы крючок ставить на на любое расстояние, то есть я ставлю обычный стопор, который э, ставится на удочке дальнего заброса. Вот он. Я его вот устанавливаю, устанавливаю глубину примерно, на которую я должен поставить свой поводок. Да, при поклевке он съезжает вниз. Ну, потом другом, его можно да, поправить. Я его опять поправляю. Просто э, очень удобно, потому что ну, на разной глубине, особенно ловить, то есть над водой, выше, ниже. Это то, что касается именно поводка на поводок. То есть не все на, на поводок, может клюется Я думаю, так привязывать. Ну, крючки я смотрю мелкие у тебя, да? Ну, как, конечно. Крючки... И как... Да, учитывая надо, что э -э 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 плотва или карасики у них рот не такой большой, да? Ну, том, что надо, надо чтобы крючок мог спокойно поместиться в этом рту вместе с ложем. Зимой если хороший крючок, крючок проверяется обнохать, вот так вот остроту его. Вот. вот царапает нохать, вот еще кусает, царап. Бывает различные главное что, что э, все рыбаки знают, опытные могут не смотреть, как привязывается мормышка. Вот она становится на дно. Вот таким образом. Вот да, таким образом, чтобы жало крючка было направлено да, вверх. Да. На плотву мы, мы одеваем немного мотыля. Мотыль рекомендую и сам храню зимой. Влажная тряпочка в середине. И пенопластовая коробка. Пенопласт, ну, коробки ну, они путёп не путёп продаются. Было, да. Да? Вот она вот. И в теплое место. Ну все предназначено для того, чтобы просто наживка не замерзла. Да, да, Мертвая да. Мертвая наживка никого не привлекает. Не, и дело в том, более большая живучесть, если э, именно не просто насыпать коробочку, а иметь там ну, тряпочку такую влажненькой. Я думаю, на достаточно. Хотя некоторые одевают полностью, некоторые одевают вообще Ну, 20. чем жмут этого мотыля будет больше, тем активнее будет э, ну, скажем, шевелиться. Скажем, не всегда. Не очень он там будет шевелиться. Сейчас ему уже... Не всегда. То есть у меня есть товарищи, которые чисто, как он говорит, от лени. Одевает 2-3 мотыля и всегда не уйдет поклевка. Даже когда до короба не Но На карася, я думаю, это достаточно. На короб, конечно, побольше. На платфичку мы одеваем сверху пару-тройку, больше не надо. Хотя может подойти и карась. Были случаи, что на подвеску брал и курок. И выходил, самое интересное, очень легко. Я так понял, что я готовлю, так? получилась у нас обычная поплавочная удочка с крючками, которые расположен один в мормышечном виде на дне будет находиться и второй будет плавать сантиметров 20 и выше. Нет, ну я поставил сантиметров 10 выше, а потом буду, конечно, искать ниже, выше. Какая глубина, да, будет. Да, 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 послёп, где ходит рыба. По-любому нужно экспериментировать. Да нет, это... Никаких прописных законов рыбалки нет. Вообще, да, да, да. да основы необходимо знать, остальное все это дело творчества, наживного опыта, ну и так далее. И удачи. И удачи, самое главное. Самое главное и удачи. Вот я вам сейчас покажу. Э, может для рыбаков будет интересно, не будет. Э, я, например, делаю вот ну, такой еще вариант. Ой. Обычные прищепки. Обычная прищепочка. Я всегда ставлю ну, то, чтобы не подмерзало, не это самое. Вот так вот у меня становится. Все. И вот у меня вот так вот стоит удочка, не касается, работает. Вот результаты сегодняшней, сегодняшней рыбалки, сегодняшнего нашего выезда, наши трофеи. Значит, погода со временем начинает портиться. Да, это естественно для таких пасмурных декабрьских дней, когда только морозы устанавливаются, эти перепады температур. С утра было солнце, сейчас уже ветер, холодно жерлицы перестали срабатывать. Значит, да нам, наверное, больше и не нужно рыбы. Вернемся сейчас, пожарим ее, коллективно съедим. Вот и весь улов. В принципе, я считаю, что рыбы больше и, может быть, и не нужно было бы сегодня. Я думаю, наша рыбалка вам сегодня тоже понравилась, пришлась по вкусу. Может быть, кого-то позовет выйти на лед. Выходите, рыбась рыбацкого счастья. До свидания.